Привет, друзья! Знаменитый артист Владимир Гостюхин по праву считается истинно народным актером нашего экрана. Это, пожалуй, один из немногих сегодняшних актеров, для которого выбор роли остается вопросом принципиальным. Главный критерий – содержательная ценность картины, но никак не личная выгода. Он через всю жизнь пронес свои идеалы и убеждения, и сегодня продолжает отстаивать их. Можно назвать его взгляды консервативными, но нельзя не уважать в нем наличие такого стержня. В биографии артиста есть много событий, повлиявших на его карьеру, успехи и достижения. Гостюхин старается не афишировать, где живет сейчас, но поклонники стараются больше узнать о жизни артиста. Но для начала подписывайтесь на канал, не забывайте ставить лайк, а мы расскажем, как живет Владимир Гостюхин, сколько он зарабатывает и какой недвижимостью владеет. Владимир Гостюхин родился 10 марта 1946 года в Екатеринбурге. Жизнь его оказалась связана с творчеством. Семья Владимира была полна талантливыми людьми. После войны отец руководил местным домом культуры, а мать была частью самодеятельного театра. Родителям пришлось изрядно поволноваться о судьбе сына. Когда Владимир учился в радиотехникуме, как-то на улице к нему подошли двое и дали по физиономии. Ответить он не смог. Было обидно до слез. Попросил у приятеля взять его на занятия в секцию бокса. Быстро набрал силу, а это уже стали использовать в уличной кампании, в которую собрались одни спортсмены. Юноши от 15 до 18 лет, самбисты, боксеры, борцы. В городе – бригаду. Именно так звали компанию Гостюхина. Очень уважали и боялись. Хотя бригада не занималась бандитизмом, силу применяли лишь когда кого-то из своих обижали. Бывало, дрались 100 человек на 100. У Гостюхина было 28 приводов в милицию. Пару раз очень серьезных. Когда стукнуло 17, трое суток провел в изоляторе за драку. Светило 3 года колонии. В той истории правых и виноватых не было. Те, кому крепко досталось, написали заявление в милицию, и все сошлось на Владимира с другом. Хорошо друзья артиста уговорили потерпевших отказаться от претензий. Удивительно, как парень по кличке Гостюха, задиристый, не очень-то побаивающийся закона, вдруг влюбился в театр. Однажды его попросили поучаствовать в постановке Дома культуры. Он шутки ради согласился. С тех пор дружественная шпана напрасно ждала Гостюху в подворотне. Гостюха стал актером. Вечерами он за поем читал русскую классику, ходил на всевозможные спектакли, а затем и вовсе уехал в Москву. Владимир отправился поступать в ГИТИС. К собственному удивлению, был зачислен с первой же попытки. Владимир учился, был на хорошем счету, даже снялся в кино у Марлена Хутиева в «Был месяц май». После учебы Владимира Гостюхина призвали в армию в Таманскую дивизию. Отслужив, он оказался на распутье. Про молодого залихватского студента уже все забыли, работы не было. С актерством пришлось повременить. Да, иногда он выходил на сцену, но монологов не читал, выносил реквизит. Несколько лет Владимир Гостюхин проработал мебельщиком-реквизитором в театре Советской армии. И только спустя довольно продолжительное время ему выпал шанс снова вернуться к любимому занятию. В театре заболел актер. Вечерний спектакль был на грани срыва, замены болеющему не было. И тут как раз нарисовался Гостюхин. Он, мебельщик-реквизитор, оказывается, все вечера проводил за кулисами. Смотрел, изучал, запоминал. Так что роль знал на зубок. Что делать? Выпустили на сцену. Выпустили и не пожалели. Правда, после Гостюхину предлагали играть только в массовках. Но однажды, спустя еще 3 года, его случайно заметили. Пригласили на Мосфильм сниматься в картине «Хождение по мукам» на роль предателя. Предатель у него получился неоднозначный. Зрители влюбились, сочувствовали. Говорят, из-за такой вот игры фильм собирались запретить. Но кому-то из ЦК картина так понравилась, что ее отстояли. Владимир сам признается, что всегда был очень влюбчив, причем влюблялся всегда с первого взгляда. «В моей жизни было достаточно любви и всегда через край. Сильные чувства вдохновляют. Я жуткий романтик. В 17 лет пришла первая настоящая любовь. Глубокая, потрясающая. Пробила меня насквозь. Когда мне исполнилось 18, мы с ней договорились расписаться втайне от родителей. Но не сложилось. Я увлекся театром, уехал в Москву учиться на актера. Началась другая жизнь, и пришлось оставить мою девочку». С первой женой Зинаидой Владимир познакомился на съемках. Зина тогда работала ассистентом художника по костюмам. Именно Зинаида ждала его из армии и навещала его в воинской части Алабина, где служил артист. Когда Владимир вернулся, они расписались. Обитала молодая семья в Долгопрудном. Печное отопление, комнатка крошечная в деревянном бараке, удобство на улице.
У Владимира и Зинаиды родилась дочка Ирина. Когда дочке было 10, Владимир поехал на съемки на Беларусь-фильм, и там встретил свою вторую жену Светлану. Позднее Светлана тоже родила актеру девочку. Владимир влюбился так, что голова кругом шла. Прилетал к ней в Минск, рискуя ролью, срываясь со съемок и никому не говоря пропадал на несколько дней. Зинаида очень страдала, когда актер ушел от нее к Светлане, но потом вышла замуж за инженера, родила сына. Встреча с Аллой Пролич изменила всю жизнь артиста, будто и не было до нее ничего. Она была на 20 лет его младше, выступала в самодеятельном театре. Он сразу отметил ее самобытный талант и посоветовал режиссеру взять ее в труппу Минского театра-студии киноактера, где работал сам. Владимир Гостюхин задействовал молодую актрису в своем дебютном режиссерском спектакле «Миленький ты мой». Во время репетиций и возникли между ними близкие отношения. Несколько раз он уходил от Светланы, но все время возвращался ради дочери. После Владимир окончательно расстался с женой. Он рискнул начать новую жизнь с комнаты в общежитии, где в то время обитала Алла. Владимир был уже известным актером, но особого богатства не нажил. Квартиру оставил жене с дочерью, но был счастлив, встретив человека, который его понимает. На протяжении 20 лет страсти между Владимиром и Аллой улеглись, но осталось взаимное уважение, дружба и, конечно, любовь. К сожалению, в этом браке у артиста нет детей, но Пролич общается с дочерями супруга от предыдущих отношений. У актера 3 дочери. Старшая Ирина была замужем, но развелась. Средняя Рита живет в Минске. Пошла по маминой линии, работает гримером на киносъемках. Страстно мечтает организовать собственную фотовыставку. Одно время увлекалась готической рок-музыкой, выступала в группе. Сама писала музыку и слова. А еще у Владимира есть внебрачная дочка Александра. После института девушка увлеклась музыкой, взяла псевдоним диджей Сандра, была звездой модных клубов, устраивала вечеринки в ночных заведениях по всей стране, гастролировала, продвигала итало-диско и электропоп. В 2012-м во время приезда в Москву американского диджея Сахира Умара закрутила с ним роман и переехала к нему в США. В 2001-м судьба подарила Владимиру роль, которая принесла настоящую славу. Это был сериал «Дальнобойщики», где Гостюхину достался один из основных персонажей – Федор Иванович. Партнером Гостюхина на площадке стал Владислав Галкин. После выхода фильма на экраны Владимира ждала всенародная любовь. Артист за съемки в «Дальнобойщиках» получил хороший гонорар, и со временем они с женой обзавелись собственной квартирой, построили дачу, где он проводит теперь все свободное время. Там он отдыхает душой и восстанавливает свои силы. Место для своего поместья он выбрал уникальное. В районе белорусских Голубых озер актер возвел поместье. Деньги для строительства он заработал своим талантом. В 2008 году ему присудили премию союзного государства. Ее финансовая часть составляла 120 тысяч условных единиц. Этого было достаточно для начала строительства и обустройства имения. Актер, будучи хорошо знакомым с белорусскими природными красотами, решил обзавестись собственным домом вблизи лесного озера Болдук. За основу был взят проект бревенчатого дома. Рядом с ним расположена баня и гостевой дом. Интерьер оформлен в традициях славянского домостроения. Всякий раз, когда Владимир приезжает в Беларусь, он принимает гостей в своем доме. Знаменитые творческие посиделки, по его собственному признанию, оставляют немало теплоты в его сердце. Помимо частного дома в Витебской области Беларуси, актер владеет элитной недвижимостью в Москве. Для Владимира главное – хороший сценарий. Он всегда читает сценарий полностью, даже если играет эпизод. Я должен понимать, чем снимаюсь, ведь есть вещи, которые не приемлю. Например, по идейным соображениям отказался от главной роли в сериале «Сделано в СССР», и вместо меня сыграл Борис Галкин. Это придуманная антисоветская история, а я в эти игры не играю. Что же касается гонорара, держу определенную планку. Бывало, прочитаешь сценарий, все нравится, а когда называешь сумму, тебе говорят «О, как много, у нас столько денег нет». Владимир понимает, что идти на уступки нельзя, тут же узнают другие и будут тоже меньше платить. День актера Владимира Гостюхина стоит около 100 тысяч рублей. Друзья, давайте пожелаем Владимиру Васильевичу огромного счастья, взаимной любви, крепчайшего здоровья и, конечно же, достатка в семье. Гонорар какой публичной личности вы хотите узнать? Свои пожелания оставляйте в комментариях. Переходите на другие ролики нашего канала, подписывайтесь, нажимайте на колокольчик. До скорых встреч. Пока.